И, и, всем привет, друзья, с мамой Азербайджан ТВ. Yes. И сегодня мы проходим паркур. Если я за пять минут ну, вот, не пройду, ну, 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 паркур, то если я за 0,523 и я не пройду, то я про. Ну, короче, поехали. Итак, друзья, нам надо не спешить. Аккуратненько. Вообще, цей паркур це там... це там два паркура, и вони короче, они ну, як в Альянс, короче. сваливание. Перший промаз за скиби тволет. Кстати, на цьому лице я можу... Я тут. Ладно, це уже було шуткой. Так, надеюсь, я не из дырку, Это, если что, препятствия. Мне кажется, что я начну, начинаю проигрывать. Ну, у меня еще 4 минуты. А, это челлендж дуже сложный, С тебе не... Ай! Да курва ж, блин! Извини за маты, конечно. Ну, блин, это... Тут надо уже батут, реально. Потому что я... Я чувствую, что я програю в тему челлендже и опозорюсь. Оп. Ну, короче, что я тут... Я не знаю, конечно, как вам все но опять я на это проклятое место пришел, да я обычно сваливаюсь. Сем... Да, так, а да. Де... О, да, я получил денежки. Ладно, ну что дальше? Там вообще сложнее паркур, блин. Что говорят люди? Блин, друзья, придется все заново проходить, но, но я знаю выход. Просто там я колесстрой я, я забыл батут убрать, так что извини, придется все таким путем. Ну ты, ну, если бы было батута, мы, мы, не пришлось бы. Ну я уже и так, давайте уже достигнем всего паркура. Опа, опа. Прохожу только ради вас, и все. А то, а то если честно, я, если бы эта идея не пришла, я бы, конечно, бы не снимал бы. Блин, опять сваливаюсь. Да сколько можно, я уже не могу. Конечно, только ради вас. Я буду зараз проходить его заново. Новые, новые за то, что я сейчас прохожу. Жу, жу. Подпишитесь на канал, поставьте лайк. Ну, если мы уж это, то мы точно не получим высшие награды, конечно. Ну, если пройдем другие паркур, там просто награда. Да, потом, когда я пройду, наконец, узнает. А сейчас мне надо... на, на камеру немного поменять в лучшем. В состоянии я мог бы сейчас бы уже давно пройти паркур, но за тоже ролик выда таким уже дуже коротким, конечно, что, что на И пуф! Фух, слава богу. Я там застрял и... Блин. Блин, а что там не так, алло? Это получается на 8 минут ролик выберем -мо! А мы хотели на 5, блин. Уже скоро должен завершиться наш сеанс, а я тут до сих пор зависаю. Я, конечно, в покое стыда баща, да, но не знаю, только ради вас прохожу. А то... ради... Если бы у меня не было вас, я бы не проходил этот паркур. Это а запомните. И назва... ну, в комментах напишите, что я стыда Я реально, конечно, в паркуре я не очень, очень того, шо... <соцова> Особенно в Роблокс, когда я... Бля, я там, я там третий раз был тоже. Короче, у них был китайоза 20. Блять! Это еще сложнее, чем в робоксе, друзья, можно сказать такое. Но... Ну все, я походу програв. Я походу програв, друзья. Таймер идет очень быстро, а... А сейчас, короче... Короче, друзья, можно уже сказать, что мы проходили, но если бы мы, мы то что, что я, я, я строю, я, наверное, буду проходить дольше, чем, чем строю, уже, что, что и так там были проблемы, но когда я строю вдруг этот паркур, короче, испытание не так уже присте, самый сложный паркур в моей жизни, друзья, поверьте моим словам. Постройте такие же паркур. Подивитесь с моего видео, короче. Ну все, я програл. Понятно, ну ладно, давайте все-таки попробуем получить награду в другом паркуре и, его, и вообще весь паркур пройти. Хоть мы и програли, но ничего страшного, тем более такие челленджи можно устраивать чаще. Могу но не знаю, друзья, конечно, аж на реакции. Потом Ютуб накинет туда страйки, потому что Ютуб уже начинает чаще кидать страйки. И, как вы бачите, Ютуб, это ж... же так-то, так же самое в ТикТоке, но в ТикТоке там жестче. А вот. Я что, решился снимать YouTube, Ай, блин, да то да что такие, я не могу пройти цей паркур, то точно батут надо. Я уже даже... Найду по обычным степеням. А, -а, -а куда? Что за поток противный? Фух. Ну, конечно, друзья, прыгать. Мне надо богато сил для того, чтобы снять цей ролик. Для того, чтобы снять ролик, мне надо богато терпения. Богато терпения. А если вы хотите быть ютубером, то ставьте лайк. Э... Ну, конечно, блин. Или физика надо, тут уже и физика не поможет мне Вот там, вот там я еле-еле прошел, когда я уже... Я бы там бы еле-еле еле прошел бы. Особенно... Блин, да я даже до скиминиста не дошел, да и друзья. Вы понимаете? Я даже не дошел до скиминиста, что... За что мне цей паркур сдался? Я чуть дырочку не попал потому что это как раз препятствие. Лестница это обычно, это полезно, ну конечно, батута, это же тут не зря, но, но дело в том, что он и так себе слабо помогает, только до сюда. а если бы доскибедистов бы, а до доскибедистов придется все самому дотягивать. Короче, друзья, я уже в другом паркуре, и если честно, я, я удивился, что я так быстро его прошел, но, блин, друзья, радость не так уж и уже бу... Эээ, ты что таки? Это друг, вот эти нет выравнения, это девка в интересно. Вот да, друзья, мы сделали, мы получили золото, мы прошли на сложнейший паркур в чем паркуре. То есть, видите. А если вот ты там ошибаешься, ты там я просто немного сменю, потому что мне уже надоело бегать туда-сюда приезжать. Ну ладно, уже вот тут можно ошибиться. Короче, всем пока, с вами был Азербайджан Тв. Всем пока!